И вновь в эфире Одесса. Как вы понимаете, солнечные ванны в разгар сезона только в сладких мечтах. А вот футбол, вот он здесь и сейчас стремительно несется по маршруту 29-го тура чемпионата второй лиги. Реал Фарма СК не в объективе программы по ту сторону поля. Так вот, как раз с футболом в Одессе получилось не очень. И дело, по большому счету, не в конечном результате. Пока местный Реал делил поле жемчужиной, гостям пришлось приспосабливаться к внутренним разборкам команд. В итоге, погрязшая в долгах жемчужина, вообще отказалась выходить на поле против Сум, а переносить на более благоприятное время начала матча было уже поздно. Команды вышли на поле в час пик, когда солнце в зените. Как и обещал Дмитрий Михаленко, искать. Парадин, уже оформивший прописку в первой лиге, остаток чемпионата проведет в режиме кастинга на профпригодность целого ряда футболистов. В первой лиге совершенно другой подход и уровень соперников, так что если хочешь идти наверх вместе с командой дальше, выходи и доказывай. Болельщики на форумах уже вовсю списывают 5, 6, а то и 7 футболистов из тех, кто в наличии. А вот главный тренер пока шансы оставляет всем. Изменения, как показал проигранный матч в Одессе, безусловно будут подозревали, что будут эксперименты, так и получилось. Как вы увидели вот этот матч, если все-таки расценивать с точки зрения экспериментов, про проверки боевых способностей тех, кто не так часто получает игровую практику? Ну, конечно, мы э, расстроены, нет удовлетворения ни игрой, но, соответственно, ни, ни результатом. Вот. Но, с другой стороны, мы находим подтверждение вот в сегодняшней игре э, некоторым вещам. Мы видим, насколько тяжело дается э, молодежи уровень даже второй лиги. То есть для нас это своего рода как бы подтверждение того, что мы видим на тренировках. Поэтому нужно принять этот результат, нужно спокойно провести оставшиеся четыре игры и потом уже делать определенные выводы. Потому что в первой лиге таких команд, как сегодня мы играли против Реал Фармы, конечно, не будет. И нам нужно иметь команду, команду бойцов, команду, которая будет решать серьезные задачи. И все-таки как игралось без лидеров? Главный тренер сказал, что будет давать шанс, будет просматривать ребят, которые ну, не получают игровую практику. Вот эти связки, они сильно были, скажем так, разорваны? Ну, связки, то связки, но... Ну, то, что сказали без лидеров, да, но каждый, я думаю, хотел себя показать и сделал это как мог кто сейчас в какой форме находится, и кто как понимает, как надо действовать, тот так и играл. Вот, вот и наиграли ну, как бы то, что получилось. Виднеешь со стороны, и как бы люди тоже смотрят и оценивают, как было сегодня. Сегодня как бы, было сложно, и непонимание, и просто такие простые потери, там, ошибки. Как раз в матче с фармацевтами у тренерского штаба и был повод для серьезного анализа и крепких мыслей, как минимум по бойцовским качествам или, если хотите, к блеску в глазах у целого ряда исполнителей. Отсутствие конкуренции сразу на нескольких позициях приводит к банальному расколаживанию и у игроков, чье место в составе на первый взгляд кажется неоспоримым. В свою очередь хозяевам поля экспериментировать глобально не на чем. Реал вполне комфортно чувствует себя во второй лиге, так что тут все просто. Играй и получай удовольствие. Просто от того, что занимаешься любимым делом. А как бонус можешь обыграть лидера своей подгруппы, пока тот, жертвуя наигранными ранее связками, решает свои задачи. Что было самое сложное погода или вот что было сегодня на поле самым сложным? Не знаю, как бы настраивались выйти и дать бой Днепру. Было сложно, наверное, после дождя, когда начался сильный дождь, и стало немного тяжелее. Но тем не менее на фарту вам сыграл, получается? Ну, наверное, да. Оборвавший прямую трансляцию ливень действительно оказался фартовым для хозяев поля, которые после розыгрыша стандарта оформляют итоговый счет. Удар Дмитриева в концовке встречи оказался единственным результативным в матче. Чем приятно забивать в таких матчах. Команда сильная, вышли в первую лигу. С этим их поздравляю. Что было самым сложным на поле, если брать в контексте вот всего матча? Готовились наверняка все-таки дать бой команде уже первой лиги. Да, они знали, что мы будем плотно в обороне играть. Думаю, тренер специально выбрал, чтобы больше людей в центре играло. Они играли, можно сказать, без крайних хаов. Нам тяжело было в центре бегать. А потом во втором тайме они перестроились, нам стало легче намного. Гол пропущенный опять тоже, что у нас было там, в последних играх, в этом круге мы уже с углового получили, по-моему, третий или четвертый мяч. Не, не скажу точно, но это тоже уже что -то системно становится. По игре, как ты можешь оценить игру команды? Довольно-таки неплохо смотрелись, но результат есть результат. Да плохо смотрелись, может было пару моментов нормальных, не как обычно у нас игры складываются. Прошлая игра тоже была такая у нас напряженная, и мы не, не показывали хороший футбол. Но вот этот футбол, который сегодня, то наверное вообще хуже уже нельзя играть. И еще последний тот гол только подвел черту под этим. Гостей действительно мало что получалось. Все прорывы как по флангу, так и через центр были малоэффективными. Впрочем и на стандартное положение в этом матче рассчитывать было можно лишь с большой натяжкой. Опять же, делаем скидку на экспериментальный состав в Одессе. Скатни Парадин мало бьет с дальних дистанций, при том, что такие футболисты есть. Сегодня не было ни Полевого, ни Кравченко, это понятно. Но в целом, вот скрывать оборону а-ля Барселона и иметь вот такое оружие, почему не, при, не применяется в Днепре? Вы правильно сказали, сегодня нет ни Полевого, ни Кравченко из того состава, который у нас был сегодня. Дальним ударом обладают не так много игроков, если вообще кто-то есть. И это ну, первый Момент просто нет игроков, которые у которых поставленный удар с дальних и средних дистанций это первый. И другой момент. Ну, для того чтобы бить издалека, нужно выйти на ударную позицию. К сожалению, группа атаки ну, мало выходит на ударную позицию. Наверное, за исключением Саши Снежко, который действительно сегодня выделялся очень-очень. То есть мы видим разницу между ними и другими игроками. Поэтому я думаю, все дело в уровне. Я думаю, все дело... Ну, то есть я не могу сказать, что... Да, провалили игру, но мне кажется, это уровень большинства игроков сегодня. То, что мы не можем выйти даже против такой команды на ударную позицию, то, что мы тяжело создаем момент, это вопрос агрессии, это вопрос уровня прежде. В последние матчи ты э, уверенно держишь мяч и ведешь, скажем так, игру. Это установка тренера или же ты больше уверенно себя уже чувствуешь в команде? Да, наверное, уже просто после того, как были сборы и уже чуть э увереннее становишься и просто уже на игровой тонус такой и как бы получается так и то же самое было в задумке но не получалось иногда воспроизвести то сейчас может чуть-чуть лучше но тем не менее если мы проигрываем значит тоже делаешь что неправильно надо улучшать свои руки всегда к себе масса вопросов он очень много анализирует но много разбирает и свою игру и командную задает много вопросов и я думаю вот этот прогресс связан с вот этими его качествами совершенствоваться становиться лучше это ну, очень заметно другие же игроки больше касается молодежи мне кажется не сделали такой скачок как сделали как сделал тот же супряга как сделал снежко. Поэтому мы рады его прогрессу. Ну и в футболе это то здесь тоже нужно относиться к спокойному, спокойно к вот этой ситуации, к вопросу прогресса. В футболе очень часто бывают талантливые игроки академии, не могут даже заиграть ни во второй, ни в первой лиге. Поэтому мы сейчас ну просто принимаем ситуацию, мы наблюдаем, выводы будем делать уже в межсезонье. Поэтому абсолютно нормальный процесс, мне кажется, для молодой для Команды, которая ну, проходит процесс становления, это абсолютно нормальный процесс. Днепр-1 погружается в аналитику ближайшего будущего. В свою очередь, в раздевалке хозяев поля с динамиков еще долго гремела знаменитая рыбачка Соня. Шаланды, полные кефали В Одессу костя приводи. И все бендюжники. Когда да, пивную ходил. Ну а мы рады, у нас такая уже традиция так праздновать. Мы уже сколько не проигрываем. Одну игру только в этом круге проиграли. Прошлую игру потащили на последней секунде. Сейчас вот вытащили в конце матча. Еще как лицом к лицу лицо не увидать. Еще мы не бой, еще немножко не верится, что играли Днепр. И они только недавно играли в полуфинале Кубки Украины да, с Динамо нам удалось обыграть. А главное, что ребята сами себя убедили. Понимаете, мы их убеждали, конечно, но это же не всегда зависит от нас. Они сами себя убедили, что они могут и не то, что мы должны. Никто никому в этой жизни ничего не должен. То есть они себя убедили, что они могут обыграть Днепр. И, в принципе, сражались, искали этот шанс. Нашли его на стандарте. В принципе, перед игрой я говорил, что учитывая, что у них нету Логинова, у них нету Кравченко, который, в принципе, подает даже, нету Логинова, нету Полевого, двух основных, и причем Логинова, он и забивает головой, и весь воздух выиграл, там, машина такая, метр девяносто, мы использовали вот это качество вверху, Гера выиграл мяч, опять же, наш директор и главный администратор клуба Неделков Сергей что он сказал, Сейчас, сейчас гроза, дождь пойдет, и мы забьем сразу, когда дождь пойдет. Ну, чувствуется опытный человек.